고난주간의 첫날을 여러분들과 함께 말씀을 나눌 수 있어서 너무 반갑고 감사하게 생각합니다. Я рад, что я могу делиться Словом Божиим в этот первый день Страстной недели. 이제 좀 있으면 다음 주 주일에는 여러분들과 함께 예배 드릴 수 있을 것입니다. Вскоре, то есть в следующее воскресенье, я уже смогу быть вместе с вами и проводить служение. 그때는 여러분들과 제가 얼굴과 얼굴을 맞대고 예배 함께 드립시다. И тогда мы проведем служение лицо к лицу вместе. 오늘 말씀은 베드로전서 5장 9절부터 10절까지입니다. Сегодняшнее слово 1 Петра, 5 глава, 9-10. 제목은 먼 훗날의 지금을 기억합시다입니다. И тема сегодняшней проповеди «Будем вспоминать сегодняшний день в будущем». 저는 여러분들이 제가 말씀을 나누기 전에 이 말씀을 읽었을 것이라 생각됩니다. Я думаю, что вы уже прочитали сегодняшний текст перед тем, как послушать сегодняшнюю проповедь. 그렇지만 다시 한번 지환이가 이 말씀을 Но 읽어주겠습니다. еще раз я прочитаю вам это слово. Я прочитаю. «Противостойте ему твердою верою, зная, что такие же страдания случаются и с братьями вашими в мире. Бог же всякой благодати, призвавший нас в вечную славу свою во Христе Иисусе, сам по кратковременном страдании вашим да совершит вас, да утвердит, да укрепит, да соделает непоколебимыми». Аминь. 아멘. 가끔가다가 아내하고 과거에 있었던 이야기를 할 때가 있습니다. Иногда я с женой, мы разговариваем о том, что было в прошлом. 그때 주로 하는 얘기가 물론 행복했던 이야기들도 많이 하지만은 Мы, конечно, много говорим о счастливых моментах нашей жизни, 자주 힘들었었던 일들에 대해서 자주 이야기를 но мы 합니다. чаще говорим о моментах, когда нам было тяжело. 우리가 힘들었을 때 어떻게 지냈고 Как мы проводили время, когда нам 그때는 было тяжело, 그때는 우리가 무엇을 했고 чем мы занимались тогда. 지금은 그때보다 더 편해져서 감사하다. 뭐 Сейчас 그런 얘기를 нам 합니다. намного лучше, большая благодарность Богу. Мы говорим, в общем, о таком. 사람은요 행복했을 때의 기억보다는 어려웠을 때의 기억이 머리에 더 남는 것 같습니다. Мне кажется, что человеку больше запоминаются трудные ситуации, трудные моменты жизни, нежели счастливые моменты жизни. 자, 예수님이 33년을 사셨어요. Вот Иисус жил 33 года. 그러면서 예수님도 웃고 즐겁게 이야기하고 그랬던 순간들이 많이 있었을 것입니다. И, конечно, наверное, было много моментов, когда Иисусу было счастливо, когда Он смеялся вместе с другими. 그런데 성경에서는 그 수많은 행복했었던 일들보다는 예수님의 고난에 포커스를 많이 맞추고 있어요. Но Библия больше фокусирует на страдании Иисуса, нежели на счастливые моменты Иисуса. 그분이 어떻게 로마 군인들한테 붙잡혔고 Как Иисуса схватили римские солдаты, 어떻게 그 고난을 받으셨고 как Он перенес страдания 그리고 어떻게 십자가에 못 и как Он 박히셨는지 был распят на кресте. 그리고 그 사건에 대해서 오늘날 많은 기독교인들이 계속 이야기하고 지냅니다. И многие христиане и до сегодняшнего времени мы вспоминаем и говорим об этих моментах. 왜 그럴까요? Почему? 예수님의 고난을 왜 지금도 우리는 계속 이야기할까요? Почему и сейчас мы, и до нынешнего времени мы разговариваем, мы говорим о страдании Иисуса? 고난이 주는 특별한 의미가 있기 때문입니다. Потому что есть особенный смысл, который несет страдание. 성경은요, 예수님의 고난을 이야기하면서 우리한테 어떻게 얘기하냐면 우리에게도 또 동일한 고난이 있을 거다라고 얘기합니다. Иисус говорит о том, что и у нас будут такие страдания. 이건 특별히 예수 믿는다고 고난 받는 것뿐만 아니라 세상을 살다 보면 예수 믿지 않더라도 세상을 살다 보면 우리가 원하지 않는 어려움들을 겪게 되잖아요. Страдания приходят не только верующим, а и в мире бывает так, что мы живем и раз страдания приходят. 그래서 철학자들이 늘 왜 인생을 이렇게 힘든가라고 고민하면서 이런 힘든 인생을 왜 살아야 되나 질문을 하잖아요. И многие философы задумывались и задавались вопросом, почему мы должны жить так. 특별히
우리 믿는 예수 믿는 사람들은 그 고난에 대해서 더 많은 어려움을 경험하게 더 그 어려운 큰 고난을 경험하게 되죠. 예수 믿는다는 이유 때문에. И особенно верующим приходит больше страданий из-за того, что мы верующие. 자, 오늘 성경 말씀 본문 구절을 보면 이렇게 얘기하고 В 있습니다. сегодняшнем тексте, стихе 9, говорится так. 여러분이 알다시피 여러분의 형제들도 세상에서 같은 고난을 겪고 있습니다. 라고 얘기하고 있어요. Говорится, зная, что такие же страдания случаются и с братьями вашими в мире. 자, 보면 뭐라고 하냐면 여러분의 형제들도 세상에서 같은 고난을 겪고 있습니다. Говорится, что страдания случаются и с другими братьями вашими. 자, 고난이라는 건 우리만 경험하는 게 아니라 모든 사람들이 예수 믿는 모든 사람들이 경험하고 있다라고 얘기하고 있어요. Здесь говорится о том, что не только мы испытываем страдания, а все люди, все верующие люди испытывают страдания. 특별히 예수 믿기 때문에 받는 고난. Особенные страдания, которые приходят из-за того, что мы верующие. 물론 이제 우리가 전쟁이라는 것을 경험하고 있지만 이거는 예수 믿거나 믿지 않거나 뭐 상관없이 경험하는 고난이 있지만은 Конечно, есть такие страдания, как и наша война, которая приходит независимо от того, что ты верующий или нет. 플러스 예수 믿기 때문에 받는 고난에 대해서 성경은 이야기하고 Но плюс к 있습니다. этому Библия говорит о страданиях, которые испытывают только верующие. 사실 전쟁 속에서 살아가는 건 쉽지는 않아요, 사실. На самом деле нелегко жить в войне. 살아남기 위해서 여러 가지 일을 해야 됩니다. Надо много чего делать для того, чтобы выжить. 뭐 먹는 것도 찾기 쉽지 않고. Нелегко найти еду. 특별히 우리 성도들은 집을 떠나왔기 때문에 피난민의 삶을 살기 때문에 집도 없고. Особенно наши прихожане, они все покинули свой дом, и нет особого дома, где жить. 미사일이 어디로 떨어질지도 모르고. И не знают, куда, когда прилетит ракета. 특별히 또 멜리토폴에 사는 우리 성도들은 매일 미사일 소리를 들어가니까 쉽지는 않아요. И 이게 고난일 члены 수 нашей 있어요. церкви, которые до сих пор находятся в Мелитополе, они каждый раз слышат, как прилетают ракеты. И на самом деле это нелегко так жить. 이거는 예수를 믿는다고 해서 받는 고난이 아니죠. И это страдание приходит не потому, что мы верующие. 전쟁 속에서 살아간 모든 사람들이 겪는 고난이죠. Это страдание, которое испытывают все люди, которые сейчас находятся в войне. 이 고난 플러스 어떤 우리 고난이 우리에게 И 있느냐? какое страдание есть у нас дополнительно? 예수를 믿기 때문에 받는 고난. Страдание, которое приходит из-за того, что мы верующие. 주일날 모여서 예배드려야 되잖아요. Мы должны в воскресенье собираться на служение. 멜리토폴에서는 쉽지는 않을 В 거죠. Мелитополе, наверное, это нелегко. 또 뭐 키예브에 있다고 해서 그게 편하다고 생각하지는 И я не 않습니다. думаю, что в Киеве легко собираться. 또 11주도 해야 되죠. Надо и десятину давать. 목사님 전쟁 속에서 어떻게 11주를 Пастор, 해요? какая десятина в войне? 그렇지만 한단 말이에요. Ну, все же мы делаем это. 또 피곤한데 또 도와야 돼요, 서로를. И мало того, что мы сами устали, но мы должны помогать друг другу. 믿음을 지키는 것뿐만 아니라 그에 앞서 나가서 형제를 사랑해야 돼요. Мы должны не только хранить свою веру, но мы должны еще и любить других наших братьев. 이거는 세상에 겪는 고난 플러스 예수 믿기 때문에 해야 할 어려움들인 거죠. Это является страданием, которое испытывает весь мир, и плюс дополнительное страдание, которое мы испытываем, потому что мы верующие. 그래서 성경에서 뭐라고 하냐면은 여러분의 형제들도 세상에서 같은 고난을 겪었다라는 거예요. И поэтому что в Библии говорится? И ваши братья в мире испытывали то же самое страдание. 여러분만 이런 어려움 고민하는 게 Не 아니라 только у вас такие страдания, не только у вас такие мысли. 저도 세상에 있는 모든 예수 그리스도를 믿는 사람들이 이런 어려움을 겪고 있다라는 겁니다. Но и я, и все люди, которые находятся в этом мире, испытывают это же страдание. 그럼 우리가 이런 질문을 할 수 있어요. 왜 하나님 우리한테 이런 고난을 И 주셨을까? тогда же к нам приходит вопрос, почему Господь дает нам такие страдания? 근데 한번 생각을 해봅시다. 과연 고난은 하나님으로부터 온 Но 것일까요? нам стоит задуматься, разве это страдание от Господа? 구절을 한번 봅시다. Посмотрим на 9 стих. 믿음 안에 굳게 서서 마귀를 대적하십시오라고 성경은 얘기하고 있어요. Здесь говорится, противостойте ему твердой верою, противостойте ему, то есть дьяволу.
자, 성경에 지금 뭐라 그러냐면 고난을 이겨내야 된다고 하는데 그 고난은 어디서부터 오냐? 하나님으로부터 온다고 얘기하지 않고 있어요. Библия говорит, здесь говорится, что мы должны преодолевать страдания. Но здесь не говорится о том, что страдания приходят от Бога. 인간의 죄로부터 오는 것이고 Страдания приходят от греха человека. 인간을 유혹한 마귀로부터 온다라는 И 거예요. страдания приходят от дьявола, который искушает человека. 한번 생각을 해봅시다. Давайте задумаемся. 전쟁은 누구로부터 온 겁니까? От кого приходит война? 하나님으로부터 온 От 겁니까? Бога? 하나님이 전쟁을 좋아합니까? Бог любит войну? 아니죠. Нет. 사람의 욕심부터 온 거예요. Из-за жадности человека. 로마서 12장 1절에는 뭐라고 그러냐면은 Что говорится Римлянам 12:1? 하나님은 선하다라고 얘기하고 있어요. Здесь говорится, что Бог благ. 하나님이 선하다라는 의미 속에는 1%, 0.0001%도 악함이 없다라는 거예요. Здесь в предложении Бог благ говорится о том, что нет ни процента злого в Боге. 조금 더 하얀 것 속에 조금 더 검은 것이 없다라는 겁니다. Нет ни процента черного в белом. 이 전쟁이라는 악도 하나님에게서 온 것이 아니라는 거예요. И эта война приходит не от Бога. 하나님은 악한 것을 찾아볼 수가 없어요. В Боге невозможно найти 그렇기 злого. 때문에 고난은 하나님으로부터 오는 것이 아닙니다. Поэтому страдание приходит не от Бога. 고난은 어디서부터 오는 겁니까? Откуда приходит 전쟁은 어디서부터 오는 겁니까? страдание? Откуда приходит война? 인간의 욕심이에요. От жадности человека. 자, 우리에게 이 말씀에서 중요한 교훈을 주는 게 있어요. 요한복음 8장 44절에 보면 И Иоанна 8:44 есть такие слова. 요한 보셈의 글라바 소록 지트베오로 Евангелие от Иоанна, 8 глава, 44 стих. 한번 같이 읽어볼까요? Давайте все вместе найдем и прочитаем. 다시 한번 요한 Евангелие от Иоанна, 보셈의 글라바 소록 지트베오로 8 глава, 44 стих. 다 같이 한번 찾으셨으면 Если вы 읽어보겠습니다. нашли, то давайте все вместе прочитаем. 3, G3. Ваш отец дьявол, и вы хотите исполнять похоти отца вашего. Он был человека-убийца от начала и не устоял в истине, ибо нет в нем истины. 자, Когда говорит он ложь, говорит свое, ибо он лжец и отец лжи. 자 여기서 뭐라고 말하냐면은 너희 아비 마귀에게 속해 있다고 하는데 Здесь говорится, что отец ваш дьявол. 그 마귀에 속한 너희는 뭘 합니까? 너희가 원하는 것을 얻으려고 한다라는 И 거예요. здесь говорится, и вы хотите исполнять похоти отца вашего. 원하는 것을 원한다는 건 뭐랍니까? Что это значит? 내가 원하는 욕심이에요. 욕심. Жадность. То, что он хочет. 그러니까 즉 욕심은 누구의 것이냐? 마귀의 것이다라는 То 거예요. есть эти похоти, эта жадность принадлежит дьяволу. 자, 그러면 전쟁을 다시 한번 생각해 봅시다. Давайте еще раз задумаемся о войне. 전쟁은 누구에게 속한 겁니까? Кому принадлежит эта война? 어디에서 온 겁니까? Откуда эта война? 인간의 욕심이에요. От 욕심. жадности человека, 내가 от похоти человека. 내가 뭐 더 많이 갖고자 하는 욕심. От похоти человека, который хочет больше. 그것을 선하게 이데올로기로 포장하고 다양하게 여러 가지 말로 포장하지만 Конечно, это действие украшается идеологией, разными другими словами. 그 안에는 욕심인 거예요. Но в центре этого жадность, похоть. 그럼 그 욕심은 누구에게 속한 겁니까? Тогда кому это принадлежит? 마귀로부터 온 거예요. Дьяволу. 마귀. Дьяволу. 그래서 성경은 뭐라고 말해요? 마귀를 대적하라는 겁니다. Поэтому в Библии говорится, противостойте дьяволу, противостойте ему. 우리가 잘 알아야 될 건 하나님으로부터 온 거 아닙니다. Мы 다시 должны 한번 знать, 얘기하면. что это страдание не от Бога. 고난은 마귀로부터 온 것이다. Страдание приходит от дьявола. 근데 이 고난에 대해서 성경은 뭐라고 말하고 하냐면 또 다른 측면에서 И что в Библии говорится о страдании с другой стороны? 이 고난은 그럼 우리 얼마만큼 오랫동안 지속될 것인가? Тогда как долго это страдание будет длиться? 내가 태어나면서 죽는 날까지 영원히 고난받는다면 참 이렇게 정말 힘들 거예요. Конечно, будет очень тяжело, если мы от начала нашего рождения до смерти будем испытывать это страдание. 자, 예수님이 이 땅에 태어나셔서 고난 받으신 시간은 몇 시간일까요? Как вы думаете, как долго Иисус находился в страдании? 33년 가운데 33 года он был. 얼마나 예수님은 그 고난의 Как долго 시간을 Иисус 했어요? находился в страдании? 일주일이에요, 일주일. Неделю. 일주일이에요. 다른 말하면
Другими словами, 고난의 시간은 우리가 생각했던 것보다 그렇게 길지 않다라는 거예요. время страдания не настолько долго длится, как мы думаем. 그래서 10절에 뭐라고 말하고 있는지 И 아십니까? знаете, что в 10 стихе говорится? 잠시 고난받는 여러분이라고 얘기하고 있어요. Здесь говорится, что по кратковременном страдании вашем. 우리가 지금 고난받아서 너무 죽을 것 같고 끝나지 않을 것 같지만은 Конечно, нам тяжело и кажется, что это страдание не закончится. 끝이 있다라고 성경은 얘기해요. Но Библия говорит, что есть конец. 우리가 받는 고난, 이 전쟁의 고난, 그리고 또 예수 믿는 것 때문에 받는 고난도 끝이 있다라는 겁니다. Что есть конец страданию, которое мы испытываем в этом мире, страдания, которые мы испытываем из-за того, что мы верующие. 영원한 것은 없습니다. Нет вечного. 오직 영원한 건 무엇이 있느냐? Вот. Что может быть вечным? 10절을 다시 한번 읽어보면 이렇게 이야기하고 В 있습니다. 10 стихе, давайте еще раз прочитаем, есть такие слова. 그리스도 안에서 우리를 자신의 영원한 영광에 불러들이신 분께서라 이야기하고 있어요. Здесь говорится, призвавший нас в вечную славу свою во Христе Иисусе. 자, 여기 영원한 건 뭡니까? Что здесь является вечным? 그리스도의 영광이에요. Слава Иисуса Христа. 고난은 잠시 잠깐이지만 영광, 하나님의 영광은 영원한 Страдание кратковременно, но слава Иисуса Христа длится вечно. 우리를 이 영원한 영광으로 우리를 불러들이셨대요. И говорится, что Иисус призвал нас во славу вечную. 고난은 까로듣기한 브레미아인데 영광은 베츠나야 브레미아라는 거예요. Говорится, что страдание кратковременно, но слава длится вечно. 자, 예수님이 일주일 고난 받으셨어요. Вот Иисус испытал страдание 그렇지만 неделю. 예수님은 지금 영원한 하늘나라에서 영광 받으신 분으로 지금도 존재하고 있습니다. Но сейчас и до сих пор Иисус является тем, который получает славу в небесах. 자, 뭐 하늘나라가 아니라도 Ну, пусть это не 이 небеса, 땅에서도 но 우리가 예수님을 어떻게 и в этом 생각합니까? мире, как мы думаем об Иисусе, что мы думаем об Иисусе? 찬양하지 않아요. Мы славим Его. 일주일 동안의 고난을 받으셨던 그 예수님이 2000년이 지난 뒤에도 우리는 그 예수님을 찬양하고 경배를 드리지 않아요. Иисус испытал неделю страданий, но и через 2000 лет, и до сих пор мы славим Его. 그래서 성경에서는 고난의 시간은 그렇게 길지 않다라고 얘기합니다. И поэтому Библия говорит, что время страдания кратковременно. 그럼 이 짧은 고난이 우리한테 어떤 의미를 주는가? И какой смысл несет это кратковременное страдание? 10절에 뭐라고 말하고 있냐면 Что в 10 стихе говорится. 온전하게 하고 굳게 세워주시고 강하게 하시고 기초를 튼튼하게 해주신다라는 거예요. Говорится, да совершит вас, да утвердит, да укрепит, да соделает непоколебимыми. 이 고난, 다른 말로 하면 고난을 통해서 우리를 믿음의 견고한 사람으로 세워주신다는 겁니다. Другими словами, через страдания Господь сделает нас твердыми людьми. 새로운 단계의 믿음으로 자라게 한다는 겁니다. Дает нам расти на новый этап веры. 물론 그런 사람들도 있어요. Конечно, есть и такие 이 люди. 시간에 나는 필요 없어 하나님 그러고 떠나는 사람들도 Есть люди, 있어요. которые покидают веру, говоря, вот мне не нужен Господь. 저는 그런 사람들은 진정으로 거듭난 사람들이라고 생각하지 않습니다. Я не думаю, что это возрожденные люди. 그 사람들이 진정으로 예수 믿는 사람이라고 생각하지 Я не думаю, 않습니다. что они действительно верят в Иисуса. 우리가 진정으로 예수 믿는 사람들은 Люди, которые действительно верят в Иисуса. 이 시간 고난의 시간이 아픔이 있지만 Конечно, есть боль в страдании, 이 아픔의 시간을 통해서 우리 안으로 성숙되어져 가는 거예요. но через это время страдания, через это время боли мы становимся совершенными. 다른 사람들을 아파하는 사람들을 이해하는 폭이 더 넓어지는 거죠. Мы становимся зрелыми, мы можем больше понять других людей. 그리고 더 깊이 사랑할 수 있는 마음이 생기는 Мы 거죠. можем больше любить других. 여러분들 전쟁터에서 전투를 많이 한 사람들 우리가 뭐라고 말합니까? Вот как мы называем людей, которые много воевали в войне? 베테랑이라고 하잖아요. 베테랑. 베테랑. 이거는 뭐예요? Что это 그 значит? 경험이 있다라는 거예요. Есть опыт у этого 그리고 человека. 또 성숙했다는 거예요. 전쟁에 있어서. И в войне этот человек является очень зрелым. 믿음도 마찬가지라. Также с верой. 예수님을 믿는 사람들은 이 고난을 통해서 더 든든하게 세워져 간다라는 겁니다. Люди, которые испытывают это страдание с верой, они становятся крепкими, более твердыми.
고난은 똑같은 사람들, 똑같은 시간에게 주어집니다. Страдание приходит в одинаковое время одинаковым людям. 우리 안에 있는, 공동체 안에 있는 사람들에게 똑같은 이 시간을 주어졌습니다. В одинаковое время, в одно время приходит это страдание к людям, которые находятся в одной общине. 그때 그 똑같은 시간에 어떤 사람 믿음이 자라나고 어떤 사람 후퇴하게 되는 거예요. И в это одинаковое время у кого-то растет вера, у кого-то вера становится меньше. 어떤 사람은 이 전쟁이 끝나고 모든 것이 끝나고 난 뒤에도 여전히 어려움 속에 살아가는 사람도 있을 И 것이고 будут люди, которые и после войны будут жить в трудности. 어떤 사람은 가족들과 아니면 누구와 커피 한 잔 마시면서 야 정말 그때 힘들었었지 얘기할 수도 있을 거라는 거예요. Но кто-то после войны с чашкой кофе в руках будет воспоминать с другими людьми. Вот нам было тогда тяжело, действительно. 힘들었어. 그런데 우리가 그때 참 잘 이겨냈어. Нам было, конечно, тяжело, но мы преодолели это. 추억으로 이야기할 수 있을 것입니다. Это станет воспоминанием. 다시 한번 예수님의 고난으로 한번 돌아가 봅시다. Вернемся к страданию Иисуса. 자, 우리가 예수님의 고난을 생각하지만은 Мы, конечно, задумываемся о страдании Иисуса. 그렇다고 그 고난 때문에 우리가 막 죽으려고 하지 않잖아요. Но это не значит, что нам точно так же тяжело, 우리가 как ему. 기념을 하는 거잖아요. Мы это воспоминаем. 왜? Почему? 이겼기 때문에. Потому что победили. 부활하셨기 때문에. Потому что Он победил, потому что Он воскрес. 우리는 잘 알아요. 예수님의 고난이 그 고난을 통해서 어떤 영광이 있는지 잘 알아요. Мы знаем, какая слава есть от этого страдания Иисуса. 그래서 다음 주에 우리가 부활절을 И 하는데 поэтому на следующей неделе мы будем праздновать Пасху. 그때 얘기하는 거잖아요. И тогда мы будем говорить, 예수님 참 힘드셨어. Иисусу было тяжело. 얼마나 인간의 죄 때문에 십자가 못 박는 게 얼마나 Он был 괴로우셨겠어요. распят на кресте из-за греха человека, насколько ему было тяжело. 그런데 부활하셨잖아. Но он же воскрес. 추억으로 얘기할 수 있는 거예요. Это станет воспоминанием. 이 시간도 마찬가지라는 겁니다. И точно так же с нами. 우리가 이 시간을 어떻게 보내자 추억으로 얘기할 수 있다는 거예요. От того, как мы проведем это время, может быть так, что для нас это останется просто воспоминанием. 사랑하는 성도 여러분들, Возлюбленные члены церкви. 지금 우리는 고난의 시간을 보내고 있습니다. Мы сейчас находимся в времени страдания. 근데 이 고난의 시간이 나중에 우리가 추억으로 얘기할 수 있을지 아니면 여전히 그 시간이 지난데도 고난 가운데 있을지 그건 우리가 결정해야 될 문제예요. Но это зависит от нас. Останется это время для нас воспоминанием, или же это время будет мучить нас и после войны. 사랑하는 성도 여러분들, 잘 견뎌냅시다. Возлюбленные члены нашей церкви, давайте будем преодолевать это. 믿음으로 잘 견뎌냅시다. Будем преодолевать это с верой. 조금 더 섬깁시다. Будем больше служить. 옆에 사람들 섬기고 Служить ближним. 막 싸울 수 있어요. Конечно, бывает, что 저는 왜 хочется 저렇게- подраться там. 저렇게 Что он 행동해요? там, почему он так. 이렇게 힘든데 도움을 줄 생각도 Нам 없고. так тяжело, почему он не хочет и помочь нам. 근데 이 시간도 우리에게 나중에 추억으로 Но 남을 и 수 это 있어요. время станет для нас воспоминанием. 그때를 생각하면서 이겨냅시다. И будем преодолевать это время. 또 금식도 할 텐데 И, конечно, и мы будем держать пост. 그때 또 나중에 시간이 나면 그래 참 힘든데도 우리가 금식했어. После этого мы будем воспоминать, да, нам было тяжело, но мы держали пост. 얘기할 수 있어야 된다는 거죠. Мы должны уметь так говорить. 그러기 위해서는 지금 이 시간을 잘 보여야 돼요. И для этого мы должны хорошо проводить это 사랑하는 время. 성도 여러분들, Возлюбленные члены церкви. 특별히 고난 주간 첫날입니다. Это первый день Страстной недели. 잘 보냅시다. Будем хорошо проводить это 기도하며 время. 보냅시다. Будем проводить это время в молитве. 말씀 보며 보냅시다. Будем проводить это время в Слове. 좀 더 덜 화내며 보냅시다. Будем меньше гневаться. 좀 더 섬기며 보냅시다. Будем больше служить. 그렇게 되면은 И тогда 나중에 우리가 웃으면서 얘기할 수 있어요. мы будем с улыбкой говорить об этом. 먼 훗날에 이 тогда 시간을 기억할 그날을 생각하며 견딥시다. И когда-то настанет день, когда мы с улыбкой будем вспоминать это время. И давайте, думая об этом, терпеть это время. 기도합시다. Давайте помолимся. 하나님, 우리가 이 시간에 예수님의 고난을 생각하면서 기도합니다. Господь, мы сейчас молимся, вспоминая страдания Иисуса. 일주일 동안의 고난이 예수님의 고난이 지금 영원히 우리가 기억하는 것처럼 Господь, мы знаем, что неделю страдания Иисуса мы помним вечно. 지금 И 이 до сих 시간에 пор. 잠시 잠깐 받는 고난을 우리가 잘 견뎌내서
나중에 웃으며 이겨낼 수 있는 사람이 되게 도와주십시오. Господь, помоги нам преодолеть это время страдания и когда-то воспоминать это время с радостью. 주님, 이 시간을 잘 이겨낼 수 있는 힘을 주십시오. Господь, дай нам силу преодолеть это время. 기도합시다. Давайте помолимся. 하나님 아버지 감사합니다. 먼 훗날에 이 시간을 기억하다라는 제목과 다 말씀을 나눴습니다. 하나님, 우리가 이 고난의 시간들을 우리 멜리토프에 있는 성도들과 키예브에 있는 성도들이 잘 기억하며 이겨낼 수 있도록 하나님 도와주시옵소서. 이 시간을 잘 보내야지 나중에 우리가 이거 추억거리로 얘기할 수 있지 않겠습니까? 주님, 우리 성도들에게 힘을 주십시오. 믿음의 능력을 부어주십시오. 성경의 능력을 부어주십시오. 기도의 능력을 부어주십시오. 그래서 이 시간들을 잘 이겨낼 수 있도록 주님 도와주시옵길 원합니다. 하나님, 우리 성도들에게 지금 힘들고 어려운 시간을 보내고 있습니다. Господь, наши члены церкви находятся в трудной трудности. 성령의 능력을 부어주십시오. Изливай их силой Духа Святого. 잘 이겨낼 수 있는 힘을 부어주십시오. Господь, изливай их силой, чтобы преодолеть это. 우리가 먼 훗날에 이 시간들을 기억하며 웃으면서 기억하며 이야기할 수 있는 날을 기대합니다. Господь, мы надеемся на день, когда мы будем с радостью воспоминать сегодняшний день. 그러기 위해서는 이 시간을 잘 보내야 되겠습니다. И для этого мы должны хорошо провести это время. 이 시간을 잘 보낼 수 있도록 도와주십시오. Господь, помоги преодолеть это время. 예수님의 이름으로 И 기도했습니다. мы молились во имя Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 자, 다음 주에 키예브에서 Встретимся в следующей неделе в Киеве. 우리 만나요. В Киеве. 멜리토폴 사람들은 좀 아쉽지만, Люди, которые находятся в Мелитополе, конечно, очень жаль. 근데 또 우리는 언젠가 잠시 잠깐의 고난들을 이겨내고 만날 수 있을 거예요. Все же у нас это страдание кратковременно, и я знаю, что мы встретимся. 또 만납시다. Встретимся. До встречи. До свидания.